Ну вот и настала пятница. Впереди выходные. Я включаю компьютер и растворяюсь в виртуальном мире. Запустив свою любимую онлайн-игру, захожу на сервер и по обыкновению не замечаю, как пролетает несколько часов. Из виртуального мира меня вырвало отключение электричества. Экран погас, подсветка тоже. Я проверил выключатели. Света не было. Автоматы в щитке выключены, никакой не выбит. Посмотрев в дверной глазок, вижу лишь темноту. Выйдя на лоджию, открываю окно. Стекла у меня были затонированы в зеркальный цвет, и рассмотреть что-то в темноте было невозможно. Освещение отсутствовало на половине улицы. Значит, какая-то авария на подстанции. Ну что ж, самое время пойти спать. Накрывшись одеялом, я закрыл глаза. Но не успев заснуть, услышал чей-то отчетливый стук в дверь. «Соседи, наверное», — подумал я, вставая с кровати. «Кто там?» Услышав в ответ лишь молчание, я переспрашиваю еще раз. «Кто там?» Ответа не последовало. Смотря в глазок, я видел лишь темноту в коридоре. Стук снова повторился. «Да кто там, елки-палки?» Ответа снова не было. Желание открыть дверь и узнать, кто там, у меня полностью отсутствовало. Прислонившись ухом к двери, я прислушиваюсь. Может, друзья или соседи разыгрывают? Тогда я услышу их смеющиеся голоса. Внезапный удар, донесшийся по ту сторону, больно отозвался в ухе. За ударом последовало еще несколько. Дверь буквально ходила ходуном. Я в ужасе отскочил от нее. Чувствуя, как мурашки бегут по спине, а волосы на руках встают дыбом от ужаса, я слышу снова повторяющийся стук. Стук в дверь, стук крови у меня в висках и свое тяжелое рваное дыхание. На какое-то время все прекратилось. Я опасливо подошел к двери, снова прислушался. Стук раздался вновь, но был уже другим. До этого он был громкий и отчетливый, словно взрослый человек колотил костяшками пальцев. Сейчас же звук был такой, как будто девушка или ребенок барабанили подушечками пальцев всей кистью. Так, хватит с меня. Я захожу в комнату. Включаю музыку на телефоне, чтобы не слышать то, что творится у входа. Может, полицию вызвать? А смысл? Приедут не скоро, никого не найдут. Потом меня после этого в дурке закроют. Нет уж. Посижу до утра, ничего не случится. Тем более, если это псих какой-то ко мне ломится, он и к остальным стучаться будет. А там уж найдут на него управу. Выйдя на лоджию, приоткрыв окно, достаю сигарету. Ну и денек, а точнее ночка. Закурив папиросу, я все думаю о том, кто бы это мог быть. Внезапно в одно из окошек лоджии постучали. Все тот же стук костяшками пальцев. Мгновенно захлопнув окно, уронив от испуга сигарету, я присел. Ужас пробирал до костей. Квартира находится на 19-м этаже. Стучать в окно никто не может. Сидя на полу, будто надеясь, что бетонная часть стены безопаснее стеклопакета, я полуползком, медленно, стараясь не издавать лишних звуков, пробираюсь в комнату. Так, нужно позвонить кому-то из знакомых. Позвонить, попросить приехать. Но я не знаю, что это или кто это. И насколько может быть опасно с этим пересекаться. Подставлять друзей и родных под неведомую угрозу никак нельзя. Не выключая фонарик на телефоне, я медленно иду на кухню. Стук в дверь прекратился. На лоджии тоже вроде тихо. Увидев открытые шторы у кухонного окна, понимаю, что бы там ни было, видеть я его не хочу. Тихо закрываю дверь, ведущую на кухню, и запираюсь в ванной. Прошло уже достаточно времени. Телефон от постоянно работающего фонарика разрядился. Стук в дверь прекратился. Я сижу в ванной и боюсь выйти. Яркая вспышка. Включили электроэнергию. Никогда в своей жизни не радовался горящей лампочке, как сейчас. Фух, все закончилось. Устало выдохнул я. Выйдя на лоджию, закурив сигарету, я слегка приоткрыл окно, все еще боясь раскрывать его полностью. Ничего сверхъестественного не происходило. Я докурил и спокойно направился на кухню. Проходя мимо входной двери, замираю. Из-за нее доносится стук. Стук, как будто кто-то ладошками гладит поверхность двери. Пара мгновений, и все стихло. И тут снова этот стук. Ну, сейчас-то я вас разгляжу, шутники, блин. Набравшись храбрости с включенным светом, говорю я себе сам. Прильнув к голоску, осторожно смотрю в коридор. Нет сомнений в том, что то, на что я сейчас смотрю, отложится в моей памяти на долгие годы. Было видно только тень.
Тень, имеющая очертания, напоминающие человеческие, и ничего больше. Пара секунд, и я вновь сижу в ванной комнате за еще одной закрытой дверью. Взять телефон, позвонить куда-нибудь. Хоть в полицию, хоть в службу спасения. Но он лежит в соседней комнате. А открыть дверь я не могу. Страшно.